Разумеется, мы продолжим следить за ситуацией в Плишинском лесу и в самое ближайшее время постараемся получить комментарии от ведомств, которые и должны отвечать за борьбу с черными лесорубами. Включиться в эту борьбу на интернет-уровне уже сейчас могут жители региона. На сайте открытого правительства Иркутской области в разделе «Реши проблему» начал работать подраздел «Лес». Теперь каждый может пожаловаться на незаконные рубки. Для этого достаточно заполнить обращение на портале и указать место, где замечены лесорубы. Желательно приложить фото и видео доказательства. Сообщить о нарушениях закона можно и по телефонам, которые вы видите на экране.